Доброе утро. Делаю халуми в очередной раз. Заготавливаю впрок. Снимаю сливки. Сливки снимаю не от жадности. Постоянные зрители знают моего канала. От большого количества сливок сыр может стать прогорклым. Особенно, когда какому-то сыру нужно созревать долгое время. Ну, халуми, это, конечно, халуми к таким не относится сырам. Халуми это сыр такой быстренький. Я видела некоторых блогеров, да. Я никогда не снимаю сливки. Я делаю из натурального, когда ложкой... Когда снимешь несколько ложек сливок, это не значит, что молоко не натуральное или оно парированное от этого становится. Вообще не так, естественно. А вот должны знать люди, раз уж делают сыры, что сливки снимать нужно обязательно. Сыры по технологии, где они еще и добавляются. По технологии приготовления. Но... те сыры, которым нужно вызревать долгое время, вкус может стать прогорклым. И это не будет хорошо. Так что здесь все это делается из необходимости. Хотела сегодня и масло сделать, но, наверное, не буду масла. Не хочу что-то. Черный? Ага, он прям здоровее стал. Милана про котиков говорит. Один, который рано стал ловить, раньше и хорошо ловить крыс, я не знаю, кого, мышей. Не знаю, как в этом году заполонили крыс, я что-то и мышей не видела даже. Не помыла, да? Раньше мышки бегали, а сейчас я мышей давно не видела. А по ним прям видно, по котятам, когда они поймали крысу. У них прям, как змея, знаете, кого-то проглотят, и у них прям полный такой
не просто животик, а прям они все такие. Полностью, как вот, знаете, там как когда змея какой-нибудь поросенка заглотит или кого-нибудь там вообще во всю свою длину. Вот так и у них. И один был самый маленький, и он очень хорошо стал ловить крыс. И он уже, естественно, больше второго. Так. А это готовые полежавшие халуми. Вот так, собственно, что их показывать. Вот. Эти убираю в морозиловку. Халуми хранится в морозиловке. Очень даже хорошо. Не осилили вы. Я себе беру, отрезаю кусочек. Нет свежего, я достаю из морозиловки, да? Отрезаю, сколько мне нужно, остальное убираю. Эти без всего. И сегодня, наверное, буду делать без всего, потому что что-то как-то пошло хорошо без всего. Представляете, я раньше даже не догадывалась, что халуми можно делать без всего. Пока мне не заказали люди. Без всего. Я имею в виду без всякой обсыпки. Из чего делаем? Мята, базилик, паприка, с томатами делала, с бергамотом делала, с укропом, вообще просто с зеленью и с укропом, и с луком, с зелеными. Вот. А это уже какой раз делаю просто. Так, это нужно помыть. Так, это в морозиловку убираем. Эти заморочки с кислотностью. Когда уже потом мы выдерживаем в сыворотке и достаем, у кого он там рассыпается вообще в кастрюле, у кого он не сгинается ни в какую, он сгинается, но он весь трескается, в поддоне начинает весь распадаться, когда ты его уже достал. Да, вот эти вот моменты, они присутствуют. Молоко у нас у всех разное, и всем нужно приспособиться к молоку. Вопрос недавно, ну, это вообще частый вопрос, да? Я уж иногда и не отвечаю, почему сыр скрипит. Тут два варианта. Либо вы переборщили с ферментом, либо ему просто нужно немножко полежать. Ну, я так понимаю, это, наверное, какой-то быстрый такой сыр, может быть, брынза, может, какой-то, хотя не указали, не написали. Ему нужно полежать и немножко там, несколько дней позреть, да, и вот это вот скрипение, оно пройдет. Если оно не пройдет, значит, много фермента. Мне человек пишет упорно: нет, я все ложу по норме. Уважаемый зритель, зрительница, наверное. И я больше не стала объяснять, потому что человек вот свое гнет, да, ничего плохого в этом комментарии нет, но... Нет, я все правильно делаю, да, а вот укажите мне причину. Причина еще какая должна быть? Причина как раз только в этом. То, что вы кладете, добавляете фермента по рецепту, по какому-то, по чьему-то рецепту, это не значит, что это подходит для вас и для вашего молока. Вам нужно приспособиться именно для вашего молока. Но попробовать положить поменьше, значит, этой нормы. Понимаете? А вот человек: нет, я делаю правильно, вот я ложу вот так вот. Ну, это ваше дело, сколько вы ложите туда. А так-то можно подзадуматься и исправить свою ошибку. Кому-то это нормально, а кому-то нужно будет побольше еще фермент. Фермент такая штука, да, ну, есть рецепты, естественно, есть технологии приготовления, которые, есть такие основы, которые нарушать нельзя. Но молоко у всех разное, у всех оно разное. Даже у меня от моих коз мне тоже нужно будет приспосабливаться, потому что весной, прям в конце весны,
молоко одно, летом оно другое, прям очень подходящее под сыров, да. Осенью уже, когда они беременны, самое главное, и когда они на сене, мне не нравится. И вот по весне я тоже не делаю молоко, потому что мне не нравится. Нет, молоко вообще не заметишь. Молоко вкус замечательный, он всегда сладенький, он всегда хороший. Если присутствует какой-то вкус, если что-то там у кого-то сворачивается, да, здесь есть причины вполне себе объяснимые, и это нужно выяснять и устранять. Нет. Вкус замечательный, вкус хороший. Мне не нравится, как молоко себя ведет в сырах. Вот. А летом самая такая замечательная пора. Это я говорю вот от моих коз, от моих одних и тех же коз. Молоко весной и осенью оно другое, летом оно другое. Так что и вам нужно задуматься, и ферменты нужно добавлять, ну, тут не скажешь по-разному, да. Температурный режим у нас вообще не соблюдается, у нас же не сыроварня такая, да, не профессиональная. Вот. Молоко, может, они сегодня погуляли на траве, а может, они постояли на сене, а может, они что-то там еще поели. Понимаете? Моя мысль. Да, есть рецепт. Но чтобы опробовать рецепт, нужно подогнать это все под себя. Я сейчас сказала, не переделать рецепт. Нет, есть, опять же, такие основы, которые менять нельзя. А некоторые моменты, да, нужно переделать под себя, это нужно сделать там, ну, где достаточно там, где сыр вообще легко, прям так все проходит, приготовление, там никаких косяков, ничего. А где ты сделал, раз накосячил, на второй раз уже все. Ты, слава богу, первый раз все поняла, где, ну, прям не накосячил, не прям все испортил, а там достаточно одного какого-то моментика, который ты, когда делаешь первый раз, ты его не досмотрел, ты не мог об этом знать. Ты об этом узнаешь только когда делаешь, потому что в рецептах там в основном, ну, не особо-то вам раскроют всяких нужных таких секретиков, всяких нужных таких моментов, нюансов, и ты до этого доходишь только сама, и потом уже к этому приспосабливаешься. Да. А если сыр скрипит, причины только две. Или вы больше добавили, или ему нужно полежать. Немножко. Если он полежал несколько дней и все равно скрипит, возвращаясь к первому пункту, вы много добавили. Как бы вам это ни нравилось, что вы делаете все по рецепту, причина только в этом. Других причин нет. Фермент такая штука. Фермент ферментом и рецепт рецептом. Но где-то его нужно убавить. Я сейчас не говорю, что прям вообще прям сразу. Вы вообще никогда в жизни, допустим, этот сыр не делали, все там убавить. Нет, если вы сделали несколько раз, и у вас, ну, когда скрипит, здесь только вот один вариант. Ну, два. Или переборщили, или ему нужно полежать. А если вы делаете раз, еще, из раза в раз, и у вас постоянно вот это вот одно и то же, здесь явно его нужно убавить. А в других случаях когда-то нужно прибавить. Приспособиться нам нужно к нашему молоку. Опять же, сделали раз, два, три, ну, несколько раз. Ну, может быть, достаточно и двух, да, не надо раз, два, три, четыре, пять. А сгусток упорно у нас почему-то плоховато становится, как я уже сказала. Весна, осень, там, так молоко себя ведет летом, по-другому ведет летом жара под 40, ну, за 30 хотя бы, да, ну, хотя бы уже когда за 20. А осенью, весной хоть дома и тепло, мы никогда не мерзнем осенью. А все равно температурный режим, он не такой, сгусток становится не так. А где-то нужно, это я к тому, уже заключительная серия, где-то нужно фермент убавить, а где-то его нужно и прибавить, смотря по обстоятельствам. Угу. Рецепт рецептом. Не нужно прям вот по рецепту. Ну, тут в рецепте еще и не факт, что вам сказали вообще прям правильно все. Вот, бывает и такое. А так вообще нужно приспосабливаться к своему молоку. И у всех это происходит по-разному. Я с вами прощаюсь. Всего вам доброго. До свидания.